Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Традиційно наш тиждень ми починаємо разом з Оленою Б'юн. Вітаю вас, пані Олена. Вітаю. Пані Олена, найперше запитання: Біла церква, як ви? Гучно було день назад, дуже. Наші хлопці молодці, низькі поклони. Я знаю, что нас дивлятся тех, кто живут в белой церкви, дуже велика кількість. И давайте мы начинаем с розкладу. Что чекает этот день белую церкву? Видите, они разочарованы действиями страна-агрессорка. Ну, нету результата того, какой они себе запланировали. Угу. Тут нельзя расслабляться. То есть І ще, к сожалению, у них в планах э, попитатися реалізувати те, чого вони не змогли. Тобто опасність дроново ракетна, вона остається. Але опять же, здесь защита. Тобто опасність остається. Не розслабляємося. Дивіться, ми сьогодні поговоримо з вами про новини, які відбулися за ці вихідні, які є найнагальнішими на ранок понеділка. Отож, вчора на території ЗС сталася пожежа. На об'єкті технічного водопостачання. Ви це передбачали на минулому тижні. В результаті цієї події сталося загоряння і е, там е, загоряння градирні номери один та пошкодження іншого технологічного обладнання. Про це повідомив енергоатом. Сьогодні вранці пожежа була припинена. Про це повідомив голова Дніпропетровської ова рівень радіації на Нікопольщині в нормі. Перше питання. Це прощупування ґрунту і відслідковування реакції світу магате на цей перформанс, щоб надалі дійсно здійснити якусь провокацію з викидом радіації? Що Я плани Кремлі по поводу Запорожської атомної станції? Це вот пожар, это? пожар. Ну, Вісім да, зараз, так. З одної сторони, можна сказати так, вони пробують, ще путі. И им надо каким-то образом надеяться надавить то, что касается на Украину, чтобы она, чтобы украинские вооруженные силы не продвигались в Курской области. Чьи же планы? Шантаж, некий шантаж. Сейчас мы можем вам вот что-то сделать. Это действительно, знаете, слабая попытка. Но сами боятся. Здесь присутствует карта страха. При этом они действительно смотрят, как на это будут реагировать. Чье же план, або наказ провокации на Запорізькій атомній електростанції, або на Курській атомній електростанції у наших ворогів? провокация на Запорізькій атомній станции. Они мечется, понимаете? Вот э, в чем здесь вся фишка? опять же, как ты говоришь, они не знают истину, конечную, конечные планы украинских вооруженных сил. Угу. Отсюда они... Желание сделать нечто нехорошее присутствует. Желание навредить, да. Но они не поню... им нужна для этого, чтобы получить результат им, они должны точно знать планы украинских вооруженных сил. Они их не могут просчитать. Що вони будуть робити? Ну, на сьогоднішній момент Запорожская атомна станція для нього залишається та же опасность, яка була перед этим. Рогозін писав, що він особисто був на цій станції в цей день. Питання: Рогозін приїхав для того, щоб влаштувати якусь каверсть, чи це брехня? Його не було на цій станції. Вообще, он был там. Понимаете, потому что э, там по картам получаются те действия, которые они делают, то, что они поджигают, возможно, это какие-то отходы, это несет опасность им самим. Угу. Но это вот так, действительно это обезьяны с гранатой. Угу. То, что они творят, такое впечатление, уже какой раз говорю, такое впечатление, что они физику в школе не учили. Рогозин был на станции, на Запорожской атомной станции. Рогозин был. Знаете, он мог, ну, я бы сказала, не на самой станции, а где-то... Где-то подальше от станции. Ну, как бы движение в этом направлении, скажем так, было. Но это не сама станция. У него опасность. Он боится за свое здоровье, смотрите. Uh -huh. Он боится опять, наверное, получить в зад очередную пулю. Uh -huh. Потому что десятка мечей падает. Ну, то есть у него страхи. Поэтому где-то дистанционно, я бы сказала. Вроде как направлялся сюда, но нет. А вот здесь допуск. Это для того, чтобы попиариться? Типа, я такой солдат, я воевал. Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого. Гороскопи, афірмації, езоторічні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь. Ну так. мене Нірагузін випадає все время женської карти. Дуже дивно. Те ж. Вроде как і їду в эту сторону, ну. Ну, ні, ні, щось до нас встановлює. Так, Бог з ним, з тим Рогозіним, дуже гарна заява вийшла від голови оборонного комітету Бундестагу. Путін вже нічого не контролює. Наступ ЗСУ на Курщині йде краще, ніж очікувалося. Також він заявив, що операція у Курській області заклала хорошу основу для перемовин з наступником Путіна. Курська операція ЗСУ показала. Населенню РФ, що російський диктатор Володимир Путін нічого не контролює. Також відбувається евакуація людей з прикордонного з Україною, Красної, Ружського району, гуляйтер Білгородської області заявив, що причиною евакуації є активність ЗСУ на кордоні. Питання: що чекає далі? Чи будуть у нас успіхи у розширенні зони бойових дій на Росії? Тільки те, про що можна говорити, щоб не прошувати таку інформаційну тишу. Давайте от ми Давайте, побачимо, наскільки ми можемо про це сказати, настільки ми і про це скажемо. Ті цілі, які стоять перед українськими ворожами, силами, цілі і задачі, ну, на сьогоднішній момент, да, вони виполняються ці цілі і задачі, причому вони виконуються... быстрее, чем это предполагалось. Это правда. Будут дальше двигаться вперед. Ну, то есть, да, пока все идет по плану, вот так я скажу. Пока даже быстрее, чем планировалось. Это правда. Чи вся операция официальные переговоры с ворогом? И наша позиция на этих переговорах теперь будет с позиции силы. Вот эти все действия, то, что происходит на территории России, это ускорит переговорный процесс с Россией. Ну, все равно как ускорит переговорный процесс с Россией. Ну, над этим они уже работают. Кстати, они уже работают на том, что показывая Кремлю, что все уже хватит. И об этом мы не раз говорили, что… Ну, если помните, мы говорили о том, что у Украины будет какой-то козырь, или же Украина будет в том положении, когда она будет диктовать условия свои. Но об этом не раз говорила. И буквально, ну, казалось бы, месяц назад это звучало бы странно, исходя из той ситуации, которая у нас складывалась. А теперь понятно, что имели карты, когда они говорили, что Украина будет диктовать условия на, эти, на этих переговорах. Угу. Ну здесь, да, здесь э, все равно Украина продолжает настаивать на том, что э, должна быть какая-то реальная фигура со стороны Кремля, реальная, которая представляет власть э, в переговорном процессе, а не вот этот вымысел. Угу. На Курщине удалось взять в полон много полоненных. Это российские строковики и чеченцы, ахматевцы. Чи вдасться на них обменять наших азовцев и інших полоненых. Ну, по сути, вот эти им не нужны, по большому счету. Но им свои люди не нужны. Э, здесь идет речь об обмене. Это идет. Понимаете, здесь они уже сейчас будут как-то более покладисти, что ли? То, что касается Кремля то, что в отношении своих западных партнеров, так называемых. Ну, то есть будет идти давление на них быстрейшего обмена. И здесь это не связано с теми военнопленными, которых взяли в плен в Курской, там и возьмут еще в Белгородской области. Здесь они уже вынуждены идти на какие-то меры для себя, в надежде на то, что они что-то получат, хоть какой-то бонус. То есть будем ожидать какого-то обмена мы. Угу. Э, ворог укрепление на подступах до Курской АЭС. Чи ожидать нам денацификации Курской АЭС? Ну, честно, чтобы прямо сказать, что они там укрепляют. Хотя, э, исходя из тех укреплений, которые они строили и строят на линии фронта, то они ну, действительно могут строить эти укрепления. Но здесь что-то что очень вяленько они строят. Я бы не сказала, что это какие-то прямо такие укрепления. Mm -hmm. Это такая некая больше имитация. Не, укрепления, что-то они делают, тут карта работы есть. Но это больше показать, что ли, того, что вроде как есть там сила, и то, что они намерены защищать эту станцию. Ну і ще раз, тут своєобразні плани українських поружових сил. Давайте ми будемо говорити вже то, що, коли пройде, і тоді ми Я будемо обсуждати. Це. Дивіться, зараз Росія обіцяє запустити сотні крилатих ракет, балістики і шахедів після Курської РФ буде готуватися до дуже масштабного удару по центру прийняття рішень в Києві. Про це написала The Times. Видання пише, що Кремль. Відчує необхідність дати дуже жорстку відповідь, аби показати світові, що вона всемогутня, що Курськ не залишиться безкарним. Чого нам очікувати? Якогось масштабного і грандіозного обстрілу, якщо так, то коли? Ну, готовит, ну, здесь, ем, как бы в планах це стоїть, у них міняється. Здесь ще, е видимо, все, що связано з ракетами. Е Тут надо подтянуть этот ресурс. Ну да, если мы говорим про центр принятия решения, про центр там, где находится власть в Киеве, там, где находятся какие-то органы, принимающие там, законы, вот в таком плане, это да, Под, показать. Ну, опять же, да, здесь двойка, здесь тупик. Пока не собирают ресурсы. Угу. И а. вот это, что сейчас летит, вот в последнее время летят дроны и кое-где проскальзывают ракеты. Это все-таки попытка, знаете, из последнего издоха попытка просчитать ПВО и в надежде на то, что они получат хоть какой-то результат. Угу. То есть к этому надо относиться серьезно, но надо понимать, что и Украина понимает, что идет опасность обстрелов. Чи буде застосована якась нова зброя, якої до цього ще не було? Бо Іран найближчим часом має передати Ерефії сотні балістичних ракет ФАС-360? Зараз солдати Ерефії навчаються в Ірані, аби керувати цими ракетами, і максимальна дальність цих нових ракет 120 кілометрів, а вага боєголовки 150 кілограм. Иранские ракеты будут лететь по территории Украины. Иранские ракеты будут лететь. Они очень надеются, что они будут лететь. Они ждут. Вот, видимо, они ждут, когда завезут их. но в том количестве, в котором это малое количество, и это, я бы сказала, какой-то пробный вариант. И если они рассчитывают на какой-то, Кремль рассчитывает на что-то, да, там, ну, нарисовал себе картинку супер успеха, нет, здесь карта иллюзии, карта разочарований. Это добрым добро. Теперь давайте <связывая> про приемное. Поговоримо про стурбованість. Наступ ЗСУ Курській області. Росія звернулася до ООН. Уповноважена справ людини в Росії Тетяна Москальова. Гарне прізвище да, для уповноваженої з Ерефії Москальова Тетяна. Направила звернення до Верховного комісара ООН через ситуацію у Курській області із закликом засудити тероризм з боку України. Відповідну заяву вона опублікувала в Телеграм в неділю 11 серпня. Російська омбудсменка, Боже в Росії і омбудсмени, Боже милостиве, що пишуть? Тетяна Москальова назвала наступ ЗСУ варварським нападом на Курську область. Чи я би москальова мучала? Чесне слово. В мене питання. Он висловить багато занепокоєння з того приводу? Так, е, да, багато. обеспокоенности, действительно, он выскажет. И здесь то ли здесь будет какая-то миссия помощи оказана. У меня был такой расклад. Вот что-то типа такого. И, опять же, да, Кремль сейчас он сейчас усиленно ищет пути мощно поставить украинские вооруженные силы. Mm -hmm. И вот здесь есть опасность того, что подставы какой-то, либо же, понимаете, как вариант, совершить какую-то подставу и опять же показывать картинки, картинку ООН того, что вот какие негативные действия производят в кавычках украинские вооруженные силы. И я хочу сказать, туда отправлен уже не только их поза, да, в кавычках, но туда прежде было перечислено или переведено какое-то огромное количество денег, чтобы, но это был не не только озабоченность, но чтобы это были действия какие-то с их стороны. Только они очень... ООН надеются на нее РФ? И на... Нет, это РФ, перечисля... РФ перечисляет деньги. ООН. Почему они там и находятся незаконным образом? Потому что Потому очень что? огромный поток денег идет в ООН именно из России в том числе. И сейчас там было показано, что достаточное количество. Услышьте, да, нас, типа, ну, проявите же uh -huh. что-то по отношению к нам. Они что-то будут проявлять, но, опять же, это Россия будет использовать в качестве подставы. А, во-первых, по большому счету он боится ехать, опять же, uh -huh. на территорию. Ну, как везде, как и всегда. До uh, ООН повідомляє, що в липні росіяни вбили найбільшу кількість цивільного населення в Україні з жовтня 2022 року. Про це говорить моніторингова місія ООН. Також відзначає, що тенденція на кількість зростання жертв серед цивільного населення продовжує зростати з березня 2024 року. От в мене питання: незважаючи ні на що. Ця жахлива тенденція вона буде зберігатися, зменшуватися чи збільшуватися? І е, там буде ще одне запитання на цю тему. Давайте ми поговорим. Де змірного населення і в да, місті, да, Цивільного да, населення? цивільного населення. На території України, правильно? Так. Лише за липень місяць. Уявіть собі. Там, до речі, ще ООН повідомляло про те, що тенденція збільшення жертв серед цивільного населення з березня цього року ш... стрімко і швидко зростає. Ну, Мирне населення, так, да, за счет обстрілів. Ем, ну, ще якийсь то момент, так, да, а потім воно прекратиться. Ще якийсь то момент, так. Да. Угу. Еще, к сожалению, да, потому что первые карты говорят о том, что они еще, видите, не готовят. Ну, видимо, остается опасность для Украины. И здесь остается опасность для, сейчас, для мирного населения, в том числе детей. Но потом эта тенденция, видите, она как-то пойдет по пассиву. В мене таке запитання стосовно жертв на Київщині, внаслідок ворожої ракетної атаки загинули мирні жителі. Чоловік, і дитина через падіння уламків ракети на, приватли, на приватні житлові будинки в Броварському районі. Зеленський сказав, що ми встановили звідки була знищена балістична ракета, яка сьогодні вбила батьків із сином на Київщині. Буде справедливо, якщо ми зможемо відповідати далекобійними ракетами. и делать удары по местам запуска. Вопрос, будет ли разрешение бить далекобийными ракетами по местам запуску ворожих полуостровных целей? Uh, я не знаю, как, чем, но будем бить. Мы уже не первый раз я отвечаем на этот вопрос, будем бить. Во всяком случае, знаете, давайте, кто-то будет бить. Угу. Кто-то как-то будет бить. И здесь идет опасность, понимаете, ну... Іменно e, те, що касається бачите, самої їх так званої столиці, uh -huh. Москви, вона теж зараз знаходиться в зоні Большого риска. Все прекрасно. А якщо ми вже дивимося, чи можливі цієї осені удари далекобійною зброєю по Москві зі сторони України? А мы вообще давайте посмотрим удары по Москве. Все равно какие. У них же, видите, что? У них же такая теперь интересная тенденция, то, о чем говорили карты раньше, что россияне будут бить по своей собственной территории, ракеты будут лететь по их территории. Тогда было непонятно, как и каким образом это будет происходить. Теперь, ну, теперь это ясно и понятно, о чем речь. Ракеты по Москве будут лететь, ракеты, дроны будут лететь по Москве. Ну смотрите, да, будут лететь, будут они лететь и Москва, и Московская область. И причем опять же здесь есть некий момент такой, о котором мы не будем говорить. Тут, смотрите, тут опять наблюдается интересная тенденция во всем этом. Это прекрасно. То есть по Москве тоже будут и ракеты. Угу. Да. Чи сможем мы знищити військові цілі ворога, які знаходяться в військових містечках біля Москвы? Ми ж теж знаємо, де вони знаходяться. Военные россиян. Цели знаємо. Если нас ограничивали в том, чтобы били по Москве и Московской области, видите? Теперь произойдут какие-то события, не будем говорить, какие будуть літі по воєнним об'єктам. Хай палають така їхня доля. Пані Олена, ще одне запитання, воно не менш важливе. Зараз РФ готує нову хвилю мобілізації, яка може відбутися вже на початку цієї осені. Про це заявив їхній міністр ОБА, перепрошую про це говорив міністр оборони Естонії Певкор в інтерв'ю ВЕЛТ. Чи на России будет масштабная мобилизация? Ну, как говорится, дураков хватает. Ну, Кого-то они будут набирать. Но чтобы прям такие шли с большой охотой, нет. Я бы не сказала, что это масштабная мобилизация. Но кто-то, видите, будет идти. Опять же, тут идет обман, они идут за длинным рублем. Mm -hmm. но которые уже выплачиваться не будут. Тут как бы видите, делятся. Одни уже понимают, начинают понимать, mm -hmm. с трудом, но понимают, что они как являются пушечным мясом. А совсем уже, да, то за длинным рублем И mm -hmm. это ж просто, вот видите, это тупо пушечное мясо. Все мобилизованные будут воевать на территории Украины? Что-то малое могут послать. Смотрите, попажу, mm -hmm. это совсем мало. Или же совсем не обученных, они еще могут бросать путем того, что они кого-то будут выводить. Mm -hmm. Мы знаем, что они сейчас уже там резервы выводят с Луганской области, они будут mm -hmm. выводить. И как видите, смотрите, вот вообще просто детей, они будут бросать как пушечное мясо, пытаясь заткнуть ими дыры. Еще какой-то момент, да, будет присутствовать в этом. И э, остальное запитание: чьи загрожает Украине цього тижня массованный обстрел. Ну, это вот э, по типу того, что мы наблюдали раньше, да. Они берут по областям mm -hmm. или же по направлениям бьют. Но если mm -hmm. говорить про Киев, э, mm -hmm. потому что тут карта Зеленского, видите? Здесь опасность идет. Ну, то есть да. И остается большая опасность. Это то, о чем мы с вами говорили. Сейчас при обстрелах остается большая опасность детям. Mm -hmm. Ну, или же детским, ну, подростковым, школьным, учебным заведением, потому что накануне учебный период наступает. Ну, передвижение, перемещение. То есть опасность она остается. Понимаете, у них сейчас какой-то хаос. Если у них раньше были какие-то раньше конкретные цели, в принципе, эти конкретные цели, они у них и остались, но у них просто какое-то хаотичные какие-то, где-то это хаотично. Ну, запустить так запустить. Дякую. Но здесь имеется в виду именно, чтобы оно ну, с пострадавшими, да, вот чтобы. То есть, они хотят максимальную количество жертв. Ну, продовжується. Пані Олена, я вам дуже вдячна. Українці йдуть дуже впевнено до перемоги, і ми дійсно переможемо. Навіть не сумнівайтеся, шановні глядачі. Підтримуйте наших захисників і захисниць, донатьте ЗСУ, підтримуйте волонтерів, які допомагають, підтримуйте рідних і близьких, ставайте опорою одне для одного, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе, слідкуйте за інформаційною гігієною і пам'ятайте, ми все витримаємо, ми все переживемо, ми все відбудуємо, ми переможемо. Дякую, пані Олена, до нових зустрічей. До побачення.